Ох, как я люблю этот звук. Это значит будет дождь. Или снег. На улице +3, после -12. У нас сегодня уборка. И Диоген кричит, кукерекает. Сейчас его, наверное, проветрить надо, на улицу выпустить. Пусть побегает. Бассейн чистый, сейчас купаться будет. Амадин будет купаться. Весь мусор, лишние семена на улицу выбросила. Там зерна еще хватит в мусоре. Воробьи переберут. Давай, купайся. Маленький купальщик. Чистенько. Сегодня Диоген кукарекал в 2:30. Это по переведенному времени. Это значит 3:30 где-то. 20 минут 4. И так каждый час, пока все встали. Весело. Ромашка бегал туда-сюда. Клетка наша уже рассыпается. Эта клетка еще до 2014 года была с попугайчиком волнистым. Вот у нее уже усталость пластика. Такие трещины. Что ты, испугался? Испугался? Иди купайся. Закакиная. Маленькая птичка какит. Капец просто сколько. Типуня. Давай, проверяй, что тут не так. Снег растаял, лед растаял. Бардак так и лежит. Типунь. Петя, голос. Вот так. Хозяин. Лапа мокро. Неуютно, да? Прызгаешься. В домике у Диогена сухо. Сегодня тепло. Пошел погулять. Все течет, все капает. О, Диоген раскукарекался как. Все, туя моя оттаяла. Нету больше этих наледей. Айсберг оттаял, а на него снова течет вода. До дна не промерз. Фостик. Какая тут толщина была льда. Вот какая толщина льда за 2 дня. За 3 дня, считай. Рано. Рончик. Набегался, наелся. Любопытный.
Любопытный. Петрушка под снегом. Не всю сорвали. Так сразу все повеселели. Тепло. Ветер ледяной тут. Все, Рон пошел в будку к Диогену. Всегда подписывайте пакетики в холодильнике. Нашла пакет неопознанный. Забыла, что ложила. Помню, что покупала на рынке шкуры для каши для котов. Ну, думала, это пакет со шкурами. Размораживаю, там бедрышки утиные. Ну вот, пришлось их порезать и делать жаркое. Лук, морковка, чернослив. Или, как я говорю, чернослив. Все будет на ужин теперь. Все проштушилось, все нежное, такое мягонькое. Такая красота неожиданная получилась. Уже забыла за этот пакетик. Просто супер-пупер. На гарнир еще сварю спагетти. Я немного загустила подливку разведенным крахмалом. Она не такая жидкая получается. Вот так. Ну, ромашка что вытворяет. Фима пошел гулять. Вуаля. Приглашаем всех к столу. Кто сейчас ужинает, всем приятного аппетита. Больше неожиданностей приятных в жизни. Тихого, спокойного вечера. Вот. Очень сегодня так тепло было. Весь снег сошел. Весь. Осталось так немножко пятнами. Это меня радует. Небо затянутое прям. Черное небо. Но тепло. Сегодня я не буду забирать нашего мудреца. Ой. Как ты там поживаешь? Вот он как поживает. Все, спрятался. Все, закрываю. Тут будет тепло относительно. Не замерзнет. Мороз мы пережили.